смотрите какой. Ох, на фоне Большого театра. Мечта. Я примерно такое и хотел сегодня увидеть, такую красоту. Еще пойдем дальше искать еще что-нибудь, друзьяшки. Видите, как интересно еще выглядит костел Девы Марии, вот, который слева, а рядом собор Русской Православной Церкви, главный собор, какой-то католический, по-моему, что-то такое. Не католический, это же Дева Мария. Получается, что одно, что другое, это костел. Раньше было. Второй даже собор, этот, который церкви православной, справа, которые торчат, тоже был раньше костел. Потом отжали. Такие дела. Но видите, как симпатично. Вот такой фонтан, друзья, бьет вообще. Мечта. Разве нет? Полюбоваться вам. Красотища какая, друзья мои. Согласитесь. Вообще, по идее... Да, я думал, знаете, я насчет чего думал? Может, не стоит обращаться к вам, типа, друзья, типа, туда-сюда. А потом думаю, ну, а камон, что нет, если... Ну, если, допустим, от самого себе обращаться, то это вообще кринж. Ты посмотри, Павел, туда-сюда, да, правильно? Лучше смотрите, друзья. Обошли с вами фонтанчик. Да, друзья, это круто выглядит. Наверное, вообще знаете, где круто? В Петергофе. По-любому. Ну, до Петергофа доехать.